Привет, ребята! Это я, ваш печник Сергей из Могилева. В прошлом году в мае я возводил барбекю печь. Русская печка, плита под казан, мангальная зона. В этом году опять в мае месяце я приехал на этот же объект. И теперь уже здесь я возвожу камин. Камин будет сделан под дальнейшую отделку. Отделку буду делать также я. Будет наклеен камень. Пока что освежите в памяти барбекюшку, а дальше смотрите, какой камин будет в этом доме. Данную печь барбекю я строил в прошлом году, также в мае месяце. Выглядит прекрасно, пропитана лаком, в ней готовят. Сделана с витебского кирпича. Классика, ничего лишнего. Стоит на улице. Кирпич прекрасно себя ведет. Кто бы там что ни говорил. Смотрите, какой будет камин. Всего доброго. Небольшой комментарий от меня. Что касается фурнитуры, дверь здесь будет стоять кратки. Амелия. По-моему, это самая большая дверь из линейки, насколько я помню. Ну, все будет закреплено на рамочку, я это вам даже покажу. И если вы ничего не понимаете в печах, там, в каминах, я вам рекомендую ставить именно эту дверь. Первое, что нам надо сделать, это разобрать ее, отделить рамку от самой двери стеклянной. Берем вот такой вот ключик и откручиваем. В общем, сделал камин под дальнейшую отделку. Отделка будет камнем, но это будет уже в будущем. Это я вам обязательно покажу. Что, друг, как я и сказал, пришло время облицевать данный камин камнем. Сейчас я этим и займусь. Смотри уже на финальный результат, что получится.
Что, друг, вот камин готов. Что касается моей работы. В дальнейшем будут сделаны полочки, окантовочки, ну и в принципе все. Если тебе нравятся такие камины, звони, заказывай, я и тебе сделаю. Всего доброго.